Всем привет! И сейчас я нахожусь уже, можно сказать, в горах. Мы отошли несколько, я не знаю, километров или метров от нашего лагеря, в котором я ночевал. И сейчас мы идем вот по такой тропе. Сначала здесь был просто луг, а потом уже начались вот такие камни. Здесь очень красиво, и если заметить, то вот эти вот камни, которые здесь сбоку, они как-то так гладкие очень. И в нашем лагере я находил много очень таких же камней. Мы идем мы идем по самой базовой тропе, по которой почти все ходят. Но мы еще не знаем, докуда мы дойдем. Там через километров 11-12 будет какой-то лагерь, я думаю, в нем мы пообедаем. Ладно, всем пока-пока, встретимся на следующем интересном месте.